Вот мы прибыли с Сергеем на место, которое называется 14-й километр, памятник. Расположились, тут у нас удобно, газ, хозяйство, Сергей. Ну, тут никакая-никакая снеть, парламент с собой взяли, помидорки. Так, легкий перекус перед тем, как выйти на воду. Лодочку Сергей уже накачал, собрал. Давай, тоже меня в кадре покажи, я там поприветствую. Привет всем любителям моего канала. Не забывайте после просмотра ставить лайки. Этот фильм будет о том, как мой зять Сергей, собственно, единственный любимый, будет ловить судака. Все, готовимся к приятному просмотру. Всем пока. Так, я думаю, там обрежется. Да, я уберу. Время 7:30, 16 сентября 2017 года. Рыбка клевать перестала. Мы выплыли. Сейчас будем ужинать. Дедушка Саша поймал 2 шнурочков, грамм на 700 в процессе обучения. Ну, кормилец семьи Сережа сегодня не поймал ничего. Но поклевки уже видел, это приятно. Он уже отличает поклевку от равномерной донной ступенчатой проводки. Это большой шаг к успеху. Судака научиться ловить непросто. Молодец! Вот кормилец пельмени принес. Сейчас будет дедушку кормить. Повезло мне. Вы не поверите, блин, у нас пельмени тут убегают, вода вообще капец. Волшебство! Волшебство, мы сейчас будем кушать пельмени. По-моему, ты выключил, брат. Зря. Там парламент приехал на ужин казахский, сейчас мы его съедим. Убежала, много не мало. Сейчас поправим ситуацию. Все, всем пока, у нас пельмени созрели. Вот, собственно говоря, наш стан. Извините за нечеткую дикцию, я дожевываю кусок шашлыка вкусный. Где-то так, да. Сергей любезно согласился почистить рыбу, за что ему огромное спасибо, потому что меня это не вштыривает. Процесс попер. Вот так происходит обдир судака. Почистить его по-другому сложно. Поэтому берем морковную терку и аккуратненько все чистим. Судачок чистый, без хлопот. Ну, естественно, надо это делать в перчатках, потому что он колючий. Плавники у него острые, жабры как нож. И даже, я бы сказал, как лезвие. Режет он руку. Легко распарывает на раз. Ну, тут у нас еще кандидаты на почистку. В общем, такой уже не стыдный улов. Один, самый крупный, я так думаю, грамм 800.
все остальное шнурковатое такое. 600 грамм ориентировочно. Есть, конечно, и малюка, нечаянно пойманный. Окунь попался на такой глубине, прыгнул на силикон, насадился, накрыл. За что будет съеден собакой? Конечно. Я нет, я поел. Да, да.